Когда автор пишет книгу, он думает о своей целевой аудитории. И, исходя из этого подбирает стиль написания. Так рождаются детские повести, женские романы, пособия для семейного воспитания. А встречали вы когда-нибудь книгу, в которой было бы собрано все в одном. Для любой аудитории она понятна, если человек хочет понять. Я встречала, и эта книга сейчас у меня в руках. Это Библия. В эфире модная книга. чувствуете себя после ванны или душа? Такое ощущение легкости, чистоты, незапятнанности, правда? Правда. Приятное ощущение. И иногда даже кажется, что ты очистился не только внешне, но и в душе, в сердце. Но это ощущение быстро проходит. А так хочется подержать его подольше. А как было бы здорово, если бы мы действительно могли очиститься еще и в душе, внутри каким-то образом. Но ведь даже если мы проглотим мыло, внутри мы чище не станем. А как назвать духовную, душевную, внутреннюю чистоту? Может, святость? Что такое вообще святость? Для меня это непонятное слово. И как этой святости достичь? Возможно ли? Сегодня я узнаю об этом, и вы тоже, из модной книги. У нас в гостях пастор церкви Александр Билы. Здравствуйте, Александр. Здравствуйте. Александр, вы вообще встречали святых в своей жизни? Конечно, я каждый день их встречаю. Как? Во сне? Нет, не во сне. Подождите, я что-то не понимаю. Просто у меня понимание би библейское святой, так. а не то традиционное, которое может быть у многих людей существует, что святой человек это тот, который не кушает, э не спит, э только молится, вот и даже может не имеет чувства юмора. Святой у -у -у. человек в Библии это совсем другой человек. Я так. встречаю таких людей каждый день. А может вы и сами святой? Вы знаете, пусть об этом скажет моя жена. Вот так вот? Да. Так, жаль, у меня нет телефона, я бы позвонила, узнала. Я вам дам свой телефон. Хорошо, сейчас давайте после передачи это выясним, а сейчас все-таки поговорим, кто же такие святые. Потому что у меня, может быть, у всех, у многих такое вот понимание, что святые — это те, кто безгрешны. Может быть, у кого-то понимание такое, что это те, кто в традиционных церквях причислены к лику святых. Угу. Ну, вот я понимаю так, что святой это безгрешный. Как вы можете встречать таких людей? Объясните мне. Ну, знаете, если мы уже говорим о библейском понимании так. Э, слова святой, то давайте с вами откроем священное писание. Вот у меня давайте. есть несколько текстов, которые я подготовил для вас. Например, если в поисковую систему Библии э, поставить слово святой, то мы выходим на первый текст в Библии. Это из книги Второзакония, 14 глава, 12 стих. И вот что мы там читаем. Пишется о святых. Вы сыны Господа Бога вашего, не делайте нарезов на теле вашем и не выстригайте волос над глазами вашими по умершим. Ибо ты народ святой у Господа uh -huh, uh -huh. Бога твоего, и тебя избрал Господь, чтобы ты был собственным его народом и всех народов, которые на земле. В 21-м стихе тоже говорит Господь: вот не поступайте таким-то образом, не ешьте мертвечины. И опять он говорит: ибо ты народ святой у Господа твоего. Мы Это видим, что не в Библии говорится о том, что э, когда человек или народ э, заключает завет с Господом так. или посвящает свою жизнь Богу, э, Бог ему дает статус святой. То есть э, вот это слово святой в переводе, оно означает посвященный. Но ни в коем случае не... Ну если нельзя в прямом сказать, смысле, да, святой, свет, посвященный, но все-таки... Я не знаю, у меня понимание, что святой безгрешный, а вы читали про Израиль? Ни в коем случае. Израиль разве безгрешный был надо? Ни в коем случае. Это не понимание безгрешной. Это, к сожалению, это... в нашем уже понимании, в нашем народе считается, что святой, как вы правильно сказали, что тот человек, который сделал какой-то особенно поступок или mm -hmm. правильно прожил жизнь, и потом после всей его жизни его вот возвели в лик святых то есть безгрешных достигших. То есть он заслужил этого. да, да, да. Но этого заслужить невозможно. Как это так? Святой – это посвященный. Вы знаете, это подобно тому, когда человек устраивается на работу. Так. Он пришел, да, он, конечно предлагает свои услуги, он закончил там определенное учебное заведение, его принимают на работу и говорят, все, ты уже посвящен этой работе. Но это же не говорит о том, что человек, даже совершая эту работу, имея хорошее образование, что он не будет совершать никогда в своей жизни ошибки. И мы понимаем, что любой начальник никогда не уволит ну, специалиста, который устроился на его работу, которого он ценит, потому что он делает какие-то ошибки в своей жизни. Мы все живые люди, угу. и Бог это прекрасно понимает, и э, Он оставит на своей работе этого человека, потому что основное направление его работы, его жизни приносит пользу э, вот э, там фабрике, заводу да, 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 или да, какой-то компании. Хорошо. Все-таки я начинаю немного понимать, что святой — это не безгрешно, но само слово, оно настолько укоренилось у нас. У нас же даже издеваются. Да ты что, святой? Да кто здесь святой? Мы все не святы, Конечно. Да? Сегодня спросишь людей. Кто из вас хотел бы, чтобы вас называли люди святой? Вот святой Александр пришла или святая Юлия пришла, да? Люди, наоборот, это воспринимают как нарицательно. Да вы что? Да я ж не святой. Да не надо ко мне так... Потому что у людей святой — это действительно, ну, он безгрешный, это все ценится так... Но люди хотят сегодня быть естественными, доступными людьми, людьми, которые есть друзья и так далее. Ну, конечно, а святой, святой чем-то выделен, ограничен. Давайте тогда попробуем, вот к чему я веду. Может быть, какое-то слово другое мы подберем синоним святому. Угу. Мне тяжело воспринимать слово святой в том контексте, в котором мы сейчас открыли: что это не безгрешный человек, а посвященный. Да. Какие-то синонимы, может быть. Есть еще одно такое определение: это праведник. О, это уже ближе. Я понимаю, что праведником на Земле быть можно. Да. Так. И праведник, вот когда мы с вами читаем э, Евангелие от Марка, 6 глава, 20 стих. Откроем. Вот мы читаем тоже об одном праведнике, Иоанн Креститель. Угу. «Ибо Ирод боялся Иоанна, зная, что он муж праведный и святой, и берег его, многое делал, слушаясь его, и с удовольствием слушал его». Конечно, слово «святой» В переводе означающий посвященный или избранный, так. или даже особенный, можно так сказать. Ну не в том контексте, в котором мы сейчас говорили, в святой, какой-то ограниченный, особенный, но в другом смысле. Да -да, да, да, избранный для какой-то цели. Так. То праведник имеет значение следующее: это правильный, непогрешающий против законов. Но, в принципе, Библия говорит о том, что когда человек приходит к Богу, он получает статус святой, святого человека, то есть избранного Богом, и человека со статусом праведник. Потому что Писание говорит, что Авраам получил вот этот статус праведника не потому, что какие-то он особые действия, дела сделал правильные, так. а потому что он поверил в Бога и это ему вменилось в праведность. И Бог на начал называть Его праведником. Но что интересно отметить, что человек-праведник это тоже человек, который посвятил свою жизнь Богу, который старается жить правильно. Но опять же, это человек, который э, не лишен каких-то ошибок и даже каких-то духовных падений. У праведника и святого человека могут быть эти падения. Потому что в Писании, в Притче сказано, что праведник всем распадает, угу. но он встает. Он борется со грехом. Он борется, вот, находится в этой духовной борьбе. То есть я правильно вас понимаю, если мы достигли той же святости... И каким-то образом согрешили, упали, то мы продолжаем быть святыми или как? Конечно. Ну вот давайте с вами возьмем такой библейский пример. Еще откроем священное писание, прочитаем, например, ⁇ Бытие ⁇ 6 глава 9 ага. стих, об одном праведнике, по имени Ной. ⁇ Бытие ⁇ 69. Праведник. Вот житие Ноя. Ной был человек праведный и непорочный вроде своем. Ной ходил пред Богом. Uh -huh. То есть мы видим здесь его заслуги сказаны, да? Что это праведник, он непорочный, он ходил пред Богом. И действительно, его жизнь и поведение оно отличалось от тех людей, которые окружали его. Но когда мы видим только заслуги, это не полная да. картина этого человека, потому что мы вспоминаем с вами из книги бытие, как он выпил вина. Конечно, да, мы не да, знаем, да, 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 да. Э, вот э, как бы сознательно вот он это сделал, несознательно. Но в любом случае он совершил эту ошибку, он опьянел. И mm -hmm. там были определенные последствия всего этого. Да? Праведник, который выпил алкоголя и опьянел. Как это вам? Так получается, что понятие праведник святой это нестабильное. Как-то мне не очень что-то нравится. То, То есть ты согрешил, ты уже не праведник. Завтра праведник, сегодня не праведник. Ну, знаете, это наша такая человеческая логика. Так. Нас подводит к таким определенным как бы завершениям, ну, да, итогам. Да, да. Но я вам приведу один такой пример из жизни нашей. Вот Хорошо. смотрите: муж и жена. Да. Э, вот они поженились, они любят друг друга. Ну, разные моменты бывают в любой семье. И вдруг они поссорились, поскандалили, покричали от души, неделю целую не разговаривают друг с другом. И вопрос такой: они что, перестали быть мужем и женой? Нет. Нет. Другой пример: человек устроился на фирму. Он работает, он приносит ей пользу, да, ей да, средства, да, да, успех. Да. И вдруг, в, на, на определенном моменте, он совершает какую-то ошибку. Опоздал на Профессион... работу. Даже опоздал на работу, или даже какую-то более серьезную ошибку сделал и так далее. Что сразу начальник подходит и говорит: все, я тебя лишаю твоего статуса, твоего заработка, я тебя увольняю. Мы понимаем, что, конечно, разные моменты, разные поступки. Бог рассматривает по-разному. Вот, в жизни человека. И, конечно, мы вот еще в Библии встречаем еще один такой пример, еще одного праведника: в Евангелии от Луки, 1 глава, 5 стих. Вот давайте прочитаем: в дни Ирода, царя иудейского, был священник из Авиевой череды именем Захария и жена его из рода Ааронова, имя ей Елисафета. Оба они были праведны перед Богом, поступая по всем заповедям и уставам Господним беспорочно. Итак, мы видим, что определение праведник – это человек, который живет э, в соответствии с заповедями Божьими, который вот основное направление жизни. Так. Это не то, что человек называется праведным и тут же идет после богослужения в ресторан, пьет алкоголь, возвращается в таком вот опьяненном состоянии, а потом еще может драку. Нет, конечно, праведник это основное направление жизни, это правильное. Но посмотрите, э, если мы возьмем Захарию, его опыт. Угу. Он назван праведником. Приходит к нему ангел. Так. И говорит, Захария, у тебя родится сын. Вы помните, как Захария отреагировал? Он отреагировал не так, как Мария. Сказала, да будет мне по слову твоему. А Захария не поверил этому. Представьте себе, первый шаг к праведности ⁇ это вера. А, он, а тут он не верит в Слово сразу. Божьему, да. И тоже сразу возникает вопрос: что сразу Бог отвернулся, обиделся и говорит: все, Захария, я тебя не считаю праведником, ты не поверил. Нет, он преподает ему урок. Как чудно, он взращивает... что Бог не человек. Человек конечно, бы обиделся. Конечно. И Бог не лишает человека статуса святого и праведного, если он где-то совершает какие-то ошибки, даже, может быть, какие-то духовные падения. Об этом Библия ясно говорит, что праведник семь раз падает, и он может не раз упасть. Но если он встает. И дальше продолжает вот этот, это направление, этому держаться, то Господь называет его святым, то есть избранным человеком, посвященным и праведником. А если он не встает, если ну, все-таки статус праведности снимается с него? Вот давайте с вами еще один тогда пример возьмем. Давайте. Это Самсон. Хорошо. Мы знаем его бурную жизнь. Мы знаем, да, что да, да, да. Бог его отметил особо тем, что он дал ему особый дар особую силу, силу да. да. И вот он дал ему завет, чтобы он не срезал волосы. И э, мы знаем, что он сначала жениться хотел не на еврейской mm -hmm. девушке, чтобы было против законов Божьих. Потом мы знаем, что он их буднице ходил, и после этого сразу же он идет из этого города, снимает эти тяжеленные ворота и возносит их на гору. Потом мы знаем все истории с Далидой и так далее. Да, Но что да, интересно, да. Бог не лишает его этой силы. Бог не отступает от него. Ой, хорошая иллюстрация праведности на, на, на показании силы. И да. вот посмотрите, к чему это все приводит. Когда Самсон доходит до определенного края, когда он позволяет Далиде связать свои волосы, то есть сознательно разрывает свою связь с Богом, вот как говорится, доходит до края, тогда он лишается этого статуса, быть человеком Божьим. Хотя он совершал очень много нехороших дел. Но Конечно, сегодня эти... многие люди могут ссылаться на такие опыты Самсона, Давида, который согрешил, mm -hmm. да, прелюбодействовал, говорит, а я тоже тогда не лишел. Но тут очень важно отметить, что в разные эпохи, в разные времена, разным людям и народам дан был э, определенный свет. И, э, и Бог как бы снисходит до многих людей индивидуально. Но Господь в то же время говорит, чтобы мы не заигрывали с грехом. Чтобы мы не считали себя, что я могу быть одной ногой в мире, а другой ногой с Богом, и э, я могу быть праведным и святым. Мы не знаем, где эта граница, где мы можем ее перейти. И между нами и Богом разрывается вот эта ниточка, связующая нас и дающая благословение. Хорошо. Я понимаю, что такое святость. Вы, вы переубедили. Мне, конечно, тяжело будет сейчас именно конкретно понять, что святость слова это это не значит непогрешимый, угу. но если ко мне кто-то подойдет завтра и скажет Юля, вот ты снимала передачу о святости, как достичь мне святости, что мне этому человеку ответить? Вы знаете, чтобы достичь святости, чтобы приобрести силу от Господа, жить праведной жизнью, вот как мы читаем так. это в Священном Писании, нам нужно только лишь прийти к Богу в молитве и попросить Его об этом. И, конечно, опять же, в своей жизни ежедневно идти путем праведности и святости. Что это значит? Это просто общаться с Богом. Если мы будем на лозе, как Иисус сказал, и питаться Его соками, то есть это той силой, это Святым Духом, который изменяет наше естество и дает нам хотение и действия уже не греховные, а святые, тогда мы будем с вами святыми и праведниками в глазах Божьих. Потому что в Писании говорится: вот в римлянам, 8 глава, потому что плотские помышления, 7 стих, суть вражда против Бога, ибо закону Божию не покоряются, да и не могут, без силы Божьей мы не сможем покоряться э, законам Божьим и жить правильной жизнью. Но дальше говорится: Но если же Дух Того, кто воскресил из мертвых Иисуса, живет в вас, то воскресивший Христа из мертвых оживит и ваши смертные тела Духом своим, живущим вас. И 13 стих. Ибо если вы живете по плоти, то умрете. А если Духом умершляете дела плоские, то живы будете. Ибо все водимые Духом Божьим, суть Сыны Божьей. Только Дух Святой может делать нас святыми праведными людьми. Он может менять наши мысли, наши желания, и, естественно, будут меняться наши поступки. И нам не стоит пугаться, да, если мы посвятили свою жизнь Богу, мы осветились от Него и вдруг упали каким-то образом. Конечно. Упали в грех. Быстренько вставать, опять... Главное не лежать, да? Встать да, и идти случае. дальше. В отчаянии никогда не надо находиться. Нужно все равно приходить к Богу, вновь искать Его, каяться, приобретать силу Божью и жить новой жизнью. Спасибо, Александр. Вы меня действительно переубедили. Я теперь поняла, кто такие святые люди. Пожалуйста, слава Богу. Действительно. Друзья, если к вам кто-то подойдет и спросит, да ты что, святой? Подумайте перед тем, как сказать нет. Если вы действительно отдали свою жизнь в руки Божьи, можете смело сказать, да, я святой. И на вот такие вот удивленные глаза вашего собеседника обязательно поясните ему, как мне сегодня, что святой это не безгрешный человек. Это человек, который отдал себя в руки Божьи, который осветился от Его славы и живет по Его законам. С вами была модная книга. Смотрите и читайте модную книгу.